Привет! Сейчас покажу товар, который вы искали, а еще научу вас экономить на покупках в интернете, но все по порядку. Если вы еще не зарегистрировались на AliExpress, то обязательно сделайте это. Ссылку на товар я оставлю в описании, а если он закончится, вас перенаправит на главную страницу. Там вы сможете сами подобрать хорошего продавца. А знали ли вы, что кроме дешевых вещей и постоянных скидок на AliExpress вы еще можете экономить до 30% с каждой покупки не только на AliExpress, а во всем интернете? Все, что вам нужно, это только зарегистрироваться в кэшбэк-сервисе Letyshops и получаете с каждой покупки деньги на свой счет. Также они постоянно проводят конкурсы, и вы можете выиграть крутые призы. Ссылка в описании. Покупайте в AliExpress и возвращайте часть от потраченных денег с кэшбэк-сервисом Letyshops. Установите расширение для браузера и отслеживайте динамику цен. Выбирайте только надежных продавцов. Будьте в тренде. Покупайте с кэшбэком от Letyshops. Ссылка в описании.